Привет, друзья! С вами Михаил Снитко, и тема этого видео – как сохранить отношения. В современном мире, когда права мужчин и женщин уравнены, когда финансовые возможности у них одинаковые, встает вопрос, а зачем мужчинам и женщинам быть вместе? Дело в том, что никуда не деть потребность, что человеку нужен человек. Что такое любовь? Это чувство, и это чувство не возникает из ниоткуда. Оно возникает при определенном условии. Каком условии? Которое родит это чувство. О чем это говорит? Это говорит о том, что любая любовь условна. Получается, если любовь имеет условия, значит она имеет и временные границы. Также и наоборот. Под различными условиями любовь, например, может закончиться, либо трансформироваться. Тема любви непростая, и нельзя однозначно сказать, что это любовь, а это не любовь. Можно только понять, что речь идет о некоторой привязанности. А уж какая это привязанность, дружеская или писечная, в этом предстоит разобраться. Существует понятие любви как состояние души и любви как чувство. Как формируется влюбленность? У человека повышается гормональный фон, и человек начинает сканировать внешнюю среду на наличие подходящего партнера по проективным механизмам и химической схеме. Чем отличается влюбленность от любви? Влюбленность – это и есть любовь, только градус этой любви бывает разным. Касаемо же вопроса зависимости, то любовь не может быть свободной по определению. Почему? Дело в том, что сама по себе зависимость от объекта любви – условие необходимое. Без зависимости люди бы разбегались достаточно быстро. Мы скучаем по человеку, когда находимся в разлуке. Поэтому без зависимости любовь разваливается. Любовь – это всегда зависимость, но степень этой зависимости бывает разной. Насколько разной? От нормы до патологии. Как понять, когда начинается болезнь? Болезнь появляется там, где начинаются мучения. Когда наступает та черта, когда любовная зависимость перерастает в болезнь. Когда появляются тягостные, мучительные чувства, которые человек начинает испытывать как эмоционально, так и физически. У каких людей формируются зависимые отношения? У тех, кто взаимодополняет друг друга. Тиран всегда найдет свою жертву, а жертва всегда выберет того тирана, который ее будет унижать, оскорблять и высасывать все соки. Такие люди прекрасно умеют раскачивать на эмоциональных качелях, тем самым заставляя человека принимать его правила игры. Это прекрасные манипуляторы. Какие люди привыкли действовать в угоду окружающим? Это люди особого склада. Пребывание в современном мире таких людей затруднено. Почему? Они считаются с мнением окружающих там, где надо, и там, где не надо. Они, часто наступая себе на горло, пренебрегают собственным интересом. Кто попадает в такие отношения? Это люди тихие, не склонные к скандалам. Им всегда хочется договориться, решить все мирным путем. Это интеллигентные люди, склонные к самоанализу и рефлексии, очень глубокие. Существует такое понятие, как ассертивность. Что такое ассертивность? Это умение доносить до окружающих свою позицию, но делать это не грубо, не так, чтобы всех херами обложить. Задача сделать это с одной стороны жестко, безапелляционно, и в то же время сохранить человеческий облик. Каждому важно уметь выстраивать формы защитного поведения. Для чего? Чтобы сохранить свой внутренний мир. Если этого не делать, психика просто разрушится. Но в чем заключается проблема? Дело в том, что это отрицательно сказывается на доверительных отношениях. Есть ли какие-то долженствования у мужского и женского пола? В науке существует такое понятие, как когнитивные искажения. Что это такое? Это ошибки мышления, которые заставляют людей быть неадекватными. Если мы считаем, что нам кто-то что-то должен, и человек наших ожиданий не оправдывает, мы разочаровываемся. К чему это приводит? К депрессии. В чем заключается проблема? Если человек считает, что мир ему обязан, он рискует на такое разочарование нарваться. Жизненно важная мысль, что мы, люди, ответственны за свое эмоциональное состояние. Мы не отвечаем за мысли, эмоции и чувства другого человека. Кто за них отвечает? Другой человек. Это тот обман, который манипуляторы своими прихватами втягивают жертву. Как они это делают? Своими манипулятивными штучками, перекладывая на жертву ответственность за свое эмоциональное состояние. Осознание того, что никто никому ничего не должен, с одной стороны освобождает, но с другой стороны вызывает некоторую напряженность. Почему? Потому что, когда люди находятся в отношениях, они как бы заключают негласное соглашение. В мире существуют две парадигмы, по которым строится семья.
Что это за парадигмы? Это восточный путь и европейский путь. Что свойственно восточному пути? Это когда мужчина добывает деньги, а женщина воспитывает детей, занимается домом и во всем с мужем. Соглашается. Европейский путь является партнерским. Люди выбрали эти отношения по собственному желанию. В партнерском браке супруги всегда могут договориться о том, как им удобно жить. Когда возникают проблемы? Когда один из супругов собирается поиметь все привилегии одного брака, но при этом не иметь никакой ответственности. Например, когда женщина считает, что мужчина обязан ее обеспечивать, но при этом я не готова безропотно ему подчиняться. Я хочу быть эмансипированной европейской женщиной. Для чего нам, людям, нужна семья? Чтобы разделять и радости, и горести. Чтобы, когда приходишь с работы домой, иметь с родным человеком этот диалог. Эта поддержка важна каждому человеку. Также сумрачная история – каждый раз искать нового партнера и иметь секс эпизодический. Намного лучше иметь хороший, качественный, ежедневный, систематический секс, который полезен как для психического, так и для физического здоровья. Что людям часто мешает со своим одиночеством распрощаться. Первое – это чувство свободы, когда я никому ничего не должен. Второе – избегание тяжелых чувств. Третье – эгоизм, чтобы ни с кем ничего не делить. Следующее – это нетерпимость, когда человек не хочет терпеть это храпящее, пердящее, чавкающее существо. Далее – ответственность, когда ее надо же еще содержать, а если она размножится. Следующее – это принцип справедливости, которого для многих просто не существует. Почему в 21 веке брак находится в такой глубокой жопе? Потому что весь институт брака стал держаться на одной сопле под названием любовь. В чем проблема любви? Дело в том, что любовь – штука достаточно изменчивая. Если спросить пары, которые живут на протяжении 50 лет, они скажут, что сохранять и подпитывать отношения можно при наличии необходимой базы, которая объединяет и сплачивает намного крепче, чем любовь. Эта база называется дружбой. Это общие темы для разговора. Это способность поддерживать друг друга, а не разрушать друг друга. Проблема заключается в том, что так мало сейчас пар, которые друг за друга горой. Второе – это сексуальная совместимость. Это ответ на вопрос, насколько по запахам и вкусам мы совместимы. И чем больше нас к человеку тянет физически, тем более здоровое потомство мы можем родить. Из чего совместимость состоит? Во-первых, это градус чувственности и совпадения по половой конституции. Второе – это размер. Дело в том, что существуют глюки, что огромный член и узкое влагалище дают максимальное удовольствие. В чем заключается проблема? Дело в том, что у ключа и замка размер должен быть одинаковым. Если уж и рассматривать калибр, то важна не длина, а диаметр. Третье – это откровенность и умение договариваться. Крайне важная вещь – это не уходить от разговора. Почему? Потому что разрешение конфликтов возможно только при обоюдном желании. Поэтому, если люди строят человеческие отношения без открытости и искренности, никак. Также крайне важно не выяснять отношения, а прояснять их. То есть проговаривать свои чувства, которые в связи с конкретной ситуацией испытываешь, и стараться уловить чувства, которые испытывает партнер. Если углубляться в тему любви, то существуют так называемые языки любви. Что это за языки? Это способность человека проявлять любовь и получать любовь. Что происходит, когда языки любви у людей совпадают? Появляется шанс выстроить гармоничные отношения. В таких отношениях каждый умеет доносить свои чувства и понимает, что его любят. Какие проявления любви бывают? Например, подарки. Следующий язык любви – это слова любви. Таким людям важны комплименты. В чем опасность комплиментов? Часто женщины, падки на лесть, ходят с дошираком на ушах. Следующий язык любви – это поступки. Таким людям важно, чтобы слова совпадали с действиями. Поэтому если слова конкретными поступками не подкрепляются, это пустое. Следующий язык любви – это время, проведенное вместе, когда людям важны объятия и ощущения друг друга. Это такие чувственные люди. Разлука ими ощущается буквально физически. Также существует обратная сторона любви. Что это за сторона? Это страсть. В чем заключается противоречивость страсти? С одной стороны, яркая любовь дарит состояние счастья, но с другой стороны, могут возникнуть ревность, обида, и эти эмоции будут причинять боль. Дело в том, что отношения, в которых нет страсти, достаточно скучны. Почему? Потому что имеют под собой предсказуемость. Когда ты знаешь, что тебя ждет завтра, это уже не так весело.
но и не так опасно и не так разрушительно. Поэтому задача сделать так, чтобы свежесть чувств не угасала. Что такое свежесть чувств? Это новизна, это постоянное узнавание друг друга. Когда такое возможно? Когда отношения нацелены на рост, когда партнеры друг друга развивают, постоянно эволюционируют. Желательно чаще с любимым человеком философствовать, импровизировать, совершать приятные непредсказуемости, говорить друг другу внезапные теплые слова. Также свежести чувств в отношения добавляет любимое дело, которое людей объединяет. Но чем отличается мужская романтика от романтики женской? Чтобы ответить на этот вопрос, необходимо исходить из целей. Почему? Потому что разные цели приводят к разному поведению и, как следствие, к разным результатам. Что является в романтике целью для мужчин? Это снятие стресса. Что мужчина, приходя домой, от женщины ждет. Он ждет релакса. Что как минимум женщина не будет выносить ему мозг. Соответственно, все мужское романтическое поведение в отношениях сводится к тому, чтобы действительно отдохнуть. Другими словами, восстановить энергию души. После чего продолжить прыжки выше своей головы и сворачивание гор. Но часто мужчины домой вообще не стремятся. Почему? Потому что у них там не тыл, а второй фронт. Такая семья не выполняет для мужчины ключевую функцию. Какую? Терапевтическую. То есть семья не становится для него местом отдыха. Какая цель у женщины в ее романтических отношениях? Целью женщины является размножение. Исходя из этой пресуппозиции, поведение женщины от поведения мужчины отличается кардинально. Например, мужчина пришел на романтическое свидание, снял свои защиты, открыл перед женщиной душу, поделился, сколько он заработал миллионов, то есть какого он мамонта на работе завалил. А ему этот жлоб заплатил хер собачий. А женщина слушает, и в голове у нее работает совершенно другая романтическая программа. Какая? Она оценивает, насколько он хорош, как добытчик. Так ему заплатили хер собачий. И по женской логике получается какая-то хреновая романтика. В чем заключается проблема? Дело в том, что все вокруг такие романтичные, но происходит нестыковочка. Почему? Потому что у нее одни цели, и исходя из этих целей, для нее романтично, когда ей дарят шубы и перстни с брюликами. А для него это совсем не романтично. Почему? Потому что в его понимание романтики это не входит. Мужчина не возбуждается, когда он дарит кольцо. Почему? Потому что дарение кольца никак к снятию его стресса не относится. Чем для женщины являются брюлики? Атрибутом статусности. И чем больше на ней будет этих атрибутов роскоши, тем она будет более статусная, и тем слаще себя будут чувствовать ее инстинктивные программы. Поэтому, когда мужчинами дарятся драгоценности, женщинами это очень ценится. Женщинами это воспринимается как очень романтический поступок мужчины. Но существует заблуждение, что все, что происходит между мужчиной и женщиной, является любовью. В чем заключается проблема? Дело в том, что практически все современные люди превращаются в наркоманов. Почему? Люди подсаживаются на наркотики под названием эндорфины, которые вырабатываются собственным мозгом. Как это происходит? Человек с детства воспитывается в среде, в которой происходит подмена понятий, когда процесс, который из себя представляет чистую биологию, наделяется сверхценности. К чему это приводит? К тому, что человек вместо реализации своего потенциала, вместо истинного экзистенциального смысла своей жизни, получает смысл суррогатный, вследствие чего люди вынуждены жрать то, что им навязывают, то есть зацикленность на отношениях. И так как это наделяется сверхценностью, то люди в этой сфере получают огромные проблемы. Какой вследствие этого у мужчин формируется характер? Характер пиздестрадальца. Кто такой пиздестрадалец? Человек, который полностью подсажен на инстинкты. Но так как инстинктивное поведение – это прерогатива женщин, то формируется система, когда на поле побеждают сильнейшие игроки. Кто сильнейшие игроки на поле инстинктов? Женщины. Получается, что женщины заставляют мужчин играть по своим правилам. Культура смещается в систему матриархальности. И в обществе начинают доминировать матриархальные ценности. Что такое матриархальные ценности? Это зацикленность на любовных похождениях, интригах и страстях. В чем заключается проблема? Дело в том, что там, где страсти, там всегда есть страдания. И вся эта мудянка происходит только из одного единственного греха. Какого? Невежества. Что делают мужчины? Они начинают обращаться к психологам и психотерапевтам. С чем они сталкиваются? Они сталкиваются с тем, что шарлатаны пытаются лечить их метафору. Почему метафору? Потому что в психологии душа является метафорой.
Поэтому психиатры, вместо того, чтобы заниматься душой человека, лечат ему метафору души. А, так у вас душа болит? Не вопрос. Сейчас мы сделаем метафорическое лечение, и у вас произойдет метафорическое излечение. Следующая проблема заключается в том, что на сегодняшний день образ мужчины демонизируется. Как это происходит? В информационном поле создается целенаправленная пропаганда на то, чтобы разжигать войну полов. В чем заключается проблема? Женщин целенаправленно настраивают против мужчин. Как это происходит? Еще в возрасте 4-5 лет девочка смотрит мультики, и через эти мультики производится социальное программирование. Какая пропаганда? О том, что мужчина страшен и опасен. Дело в том, что биологически так предобусловлено, что у женщин шире диапазон эмоций, изначально выше уровень тревожности. И плюс вся эта машина пропаганды направлена на демонизацию образа мужчины. Естественно, когда женщина взрослеет, у нее уже перед мужчинами забетонирован комплекс страха. К чему это приводит? К тому, что женщина закрыта. Она не может перед мужчиной свои чувства открыть. Проблема также усугубляется и тем, что основной тренд информационного давления направлен на идеализацию образа женщин. В чем опасность этой проблемы? Дело в том, что любые размышления на эту тему воспринимаются в штыки. В чем заключается парадокс? В обществе так закрепилось, что про женщин либо хорошо, либо ничего. Но когда пытаешься баланс восстановить, например, обратить внимание на то, что если проблемой аноргазмичности у женщин не заниматься, то эта проблема сама собой не решится. Другими словами, если клиторальный оргазм кто-то еще хоть как-то испытывает, то про вагинальный вообще мало кто слышал. В чем заключается проблема? Дело в том, что большинство современных женщин живут офисной жизнью, и у них форма влагалища напоминает грушу. Что значит грушу? Когда узкий вход, особенно если женщина ведет неактивную половую жизнь, то есть туда трудно забраться. Но если заберешься, то там как карандаш в стакане. Почему? Потому что вагинальные мышцы не развиты. Также бедность рецепторами. Почему? Потому что с детства мастурбируют неправильно. Также половой жизни у современной женщины нет. Иногда хотелка возникнет, на помощь приходит ручной способ. Потеребила фасолинку, сняла напряжение и дальше побежала карьеру строить. При этом принято все валить с больной головы на здоровую. То есть это не женщины не занимаются своей сексуальностью, а это мужики виноваты. Русский мужик измельчал. Мало того, что стал нещедрым, алкоголизировался, но он еще и как любовник плохой, нестарательный, не романтичный. С одной стороны, женщины вроде и мечтают о хорошем мужчине, но когда они его встречают, делают все, чтобы отношения с мужчиной зафакапить. Что значит зафакапить? Просрать. Почему так происходит? Потому что срабатывают защитные механизмы, то есть бессознательные страхи, которые включаются автоматически, вследствие чего женщина свое поведение не контролирует. Поэтому, когда в ее жизни появляется мужчина, который вызывает глубокие чувства, она начинает вести себя так, чтобы в конечном итоге его оттолкнуть. Но возможно ли дружба между мужчиной и женщиной? Ницше говорил, что дружба между мужчиной и женщиной возможна при определенной доле сексуального отвращения. Дело в том, что мы, люди, оцениваем других людей постоянно. Мужчина видит женщину и думает, я бы ей вдул или не вдул. Женщина оценивает мужчину, я бы ему дала или не дала. Что происходит, если между друзьями противоположного пола случается секс? Эта история может перерасти в отношения и даже в семью. Но если эта история в отношения не перерастает, то что происходит после секса? Разрушение дружбы. Почему? Люди переступили эту грань. Да, можно оставаться друзьями и периодически трахаться, но такая дружба прекращается после того, как у одного из партнеров появляются постоянные отношения. А бывает ли женская дружба? Женская дружба – это фикция. Если женская дружба и встречается, то обычно женщины дружат против кого-то. И часто против козлов-мужиков. Но как только одной из них попадается не козел, а не козлом он становится после того, как начинает обращать внимание на нее, мыльный пузырь в этот момент времени под названием «настоящая женская дружба» лопается. Также подсознательно женщина всегда воспринимает другую женщину как соперницу. И даже если женщина своей подруге желает счастья искренне, то какая в этот момент времени запускается динамика? Давая совет, подруга бессознательно запускает программу уничтожения, чтобы счастье своей подруги разрушить. Когда мужчине стоит дружить с женщиной, и когда с женщиной дружить не стоит.
Существует формальное общение на уровне болтовни, когда потрындели и разбежались, когда никакой содержательной части в таких попизделках нет. Когда между мужчиной и женщиной происходит правильное общение, когда общение идет на уровне сердечного центра, от сердца к сердцу, когда происходит прямая передача духовного опыта на уровне сердечного энергоцентра. Какое для этого необходимо условие? Сердце женщины должно быть по отношению к сердцу мужчины открыто. Что значит открыто? Когда женщина искренне, всем сердцем мужчину любит. В противном случае коннекта не происходит. Но что происходит, когда женщина мужчину не любит? Происходит дисконнект. Когда канал связи сердечного центра закрыт, то и передача духовного опыта от сердца мужчины к сердцу женщины не происходит. Исходя из этого, в отношениях между мужчиной и женщиной случается перекос. Что это за перекос? Когда женщина предлагает мужчине френд-зону. О чем это говорит? Это говорит о том, что данная женщина в этом конкретном мужчине не видит мужчину. Во френд-зоне, на первый взгляд, вроде все политкорректно. Но в чем заключается проблема? Дело в том, что мужчина в таких отношениях превращается в пустозвона. Такая ситуация является фрустрирующей для обоих, но для мужчины еще и оскорбительно. Как женщина часто думает? Она ждет, когда откроется это глубокое доверие к мужчине, когда она перестанет его опасаться, после чего сможет перейти к сексу. В чем тут ошибка? На самом деле все наоборот. Жопа кроется в том, что правильная последовательность совершенно другая. Сначала идет секс, и если этот секс качественный, если женщина получила удовлетворение, именно через этот секс и происходит ее влюбление в мужчину. В момент влюбления женщина становится способна духовную информацию от мужчины начать воспринимать. Для женщины именно качественный, полноценный секс является тем ключом, который открывает ее сердечный энергоцентр. Благодаря этой передаче от сердца к сердцу мужчина становится способен передать женщине самое ценное, что у него есть – свой духовный опыт, и, передавая его, тем самым в эту женщину влюбиться. Также посредством этой передачи происходит трансформация жизни женщины. Какая трансформация? Женщина выходит на новый уровень развития, раскрывается ее сексуальность. Женщина переходит на совершенно иной уровень восприятия жизни. В этот момент отношения начинают резонировать. Возникает мощнейший энергетический и духовный резонанс, когда мужчина женщину не просто оплодотворяет, когда мужчина женщину одухотворяет. В этот момент между мужчиной и женщиной рождается то, что называют гармонией. У женщин также существует потребность в любви раствориться. Что значит раствориться? Дело в том, что душа человека на определенном уровне развития начинает испытывать потребность в трансперсональном. Что значит трансперсональном? Это нечто, что выходит за границы индивидуальной личности человека. Что это означает? Душа испытывает потребность переживать состояние, которое больше, чем персональное эго человека. В этот момент происходит подключение к серверу, к первоисточнику. Что происходит, когда индивидуальная душа человека подключается к мировой душе? Возникает синхронизация. В этом состоянии запускаются процессы исцеления, причем процессы автоматические, так как ни один врач не лечит лучше, чем исцеляет природа. На уровне подкорки запускается апдейт программ, которые сбоили. Производится синхронизация процессов внутри человека, то есть между физиологией и психикой. Эти состояния глубоко терапевтичны. На самом деле, желание женщины раствориться в любви – это глубочайшая сущностная потребность. По сути, любому человеку периодически необходимо производить рефреш. Зачем? Дело в том, что в процессе жизнедеятельности накапливаются ошибки, личностные и межличностные конфликты. Поэтому, чтобы эту энтропию снять, людям необходимо такие трансперсональные состояния достигать. В чем заключается проблема? Дело в том, что в бытовой жизни это практически недостижимо. Да, этих состояний можно достичь, например, через медитацию, либо через препараты, которые запрещены законом, но которые ведут человека к разрушению. Но тем не менее, потребность у женщин в переживании этих состояний никуда не девается. В результате чего женщина начинает от своего мужчины требовать ей это состояние дать. В результате женщины и мужчины находятся в ситуации диалога немого с глухим. Почему? Потому что женщине нужны не просто эмоции, ей необходимо совершенно конкретное, определенное медитативное состояние, в
котором происходит синхронизация духа, души и тела. В чем заключается проблема? Проблема заключается в том, что женщина к этому первоисточнику может подключиться исключительно через мужчину. Поэтому, когда женщина в мужчину влюбляется, она начинает от него требовать дать ей эти глубокие трансперсональные состояния пережить. Что это за состояние? Состояние, когда растворяются оболочки эго, когда вместо «я» возникает состояние «мы». Женщина мечтает, чтобы мужчина дал ей это измененное состояние сознания пережить. Женщина без этих состояний не может жить, она задыхается. Важный момент. Женщина, вкусившая это состояние хотя бы раз, больше ни на что другое не соглашается. Почему? Потому что лучшее – враг к хорошему. Что в таких отношениях происходит? Женщина к мужчине прилипает и больше от такого мужчины никогда не отлипает. При этом женщина испытывает счастье не только от удовлетворения своих чувств, но и благодаря осознанию, что она своей любовью этого конкретного мужчину делает счастливым. Получая от мужчины его содержание, женщина таким образом трансформирует себя, свою жизнь, мужчину и отношения с этим мужчиной. На этой оптимистической ноте предлагаю данное видео закруглять. Если в своей жизни приходится сталкиваться с тем, чтобы пережить неразделенную любовь, то для решения этой проблемы существуют золотые слова. Если любишь, отпусти. После разрыва психика какое-то время занимается тем, чтобы весь этот эмоциональный багаж проработать. И до тех пор, пока головной мозг новые связи не простроит, этот процесс зафинален не будет. Дело в том, что прежде чем что-то начнет происходить во внешнем мире, сначала это должно произойти во внутреннем. Таким образом, наша внутренняя трансформация перестраивает весь событийный ряд жизни, формируя новую реальность. Желаю полноценных, счастливых и гармоничных отношений. Подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокол, чтобы не пропустить следующий выпуск. Высказывайте свою точку зрения в комментариях, ставьте лайки и увидимся в следующих видео. Пока!